Привет, ребята, меня зовут Антон, и сегодня мы начнем прохождение игры под названием Metal Gear Solid 5 Ground Zeroes. Замечательнейшая штука, я очень люблю серию Metal Gear, и помню давно, когда проходил первую часть, это было шикарно, что-то такое необычное в игровой индустрии, чего раньше никто не делал. Вот, и по сути, Metal Gear, первая часть, она была первой игрой, созданной в 3D. Да, то есть не Silent Hill, как это предполагалось, а именно Metal Gear Solid. И сейчас, если вы заинтересованы в данном прохождении, ставьте как можно больше лайков. Поехали. PC-версия, кстати, это если что, вот вам, пожалуйста, загрузка сохраненной игры в Steam Cloud. Банально, да? Подождите. Здесь только один уровень сложности? Что? Что? Как? Почему? Ну хорошо. Так, начинается задание, да. Told us everything. Don't worry, I kept my word. He didn't suffer long. Years. You earned it. How does it feel to play the traitor? No more war games. You're a real man now, soldier. Give my regards to your boss when you get home. Ten days ago, we got reports that Paz was still alive. She survived. She was rescued by a Belizean fisherman who found her drifting in the Caribbean. So what's the plan? Silence her before we're compromised? No. I've got something else in mind.
Our friends at Cypher suspect Paz could be a double agent. She's being held for interrogation at a camp on the southern tip of Cuba. Black site. Nice. A slice of American pie on communist soil and out of U.S. legal jurisdiction. The upcoming inspection of Mother Base has to be connected somehow. The timing's too perfect. The UN's nuclear inspection. My guess is they're trying to corroborate Paz's leak. What an army without a nation. Word of our capabilities gets out, and we'll have the whole world out to shut us down. Having an American private intelligence agency involved is bad news. Cypher's the ones who sent Paz to us in the first place. She knows the true nature. Right. Paz is our only link to Cypher. If she's still alive, we need her on our side. Who's the other target? That would be Chico. He's being held in the same area as Paz. Last radio contact was 40 hours ago. Find them both. Bring him back alive. Enter the compound from the south cliff. Secure Chico and Paz, then report back from the rendezvous point. Send a chopper from across the Cuban border. You should be back at Mother Base in time for lunch. You'll probably just miss our guests. The only catch is you go in solo. The politically sensitive nature of the mission means backup is not an option. Fine. I like some alone time now and then. Waiting, huh?
Pass are being held in an old, unused part of the compound. Get inside and head northeast. Так, ну... This is an infiltration mission. You've got to stay out of sight. Before you go any further, use your binoculars to recon the area. What do you see? Press the call button to get more intel. If you ready your weapon while crawling, you can move horizontally left or right. If you do that holding the dash button, you'll move faster. Так. Вот товарищ у нас здесь есть. Потом еще один на вышке. Прекрасно. И да, свою челюсть я вернул на место, потому что она у меня буквально в смысле слова отвисла от такой проработки, от такой детализации. Просто подобные эмоции я испытывал, наверное, в Call of Duty Modern Warfare 2, которая до сих пор хит. И когда она вышла, просто она вот реально перевернула с ног на голову понятие о качестве, о том, как надо делать игры. И вот сейчас, блин, это нечто. Текстуры, графика. Даже BioShock, любой, который обычно хвастался шикарным намоканием поверхности, шикарной проработкой воды. Все. Он уже не такой крутой. Вот где воду сделали. Так. Так, мы спрячемся сюда. Тут товарищ очень часто крутит. Так, подожди. Быстрее. Карабкаться? Нет, тут особенно не вскарабкаешься, да. Будем, конечно, пытаться проходить игру по стелсу, но я не уверен. Я не уверен, то что получится, потому что вы сами знаете, да, какой у меня стелс. Так, РТ. Ну, мы будем стараться оглушать, но перед этим поговорим. Speak. The map has been updated. Speak. В западной больше ты от меня ничего не добьешься. Так. Окей. Позови. Ой! Так, хорошо. Хорошо, дальше. Мы его, пожалуй, убивать не будем. Мы его просто немножечко усыпим. Вот так вот. Патроны, да? Правильно же ведь? Правильно. Хе-хе-хе, морда. Хе-хе. О, тю-тю-тю-тю, осторожно. Так, окей. Значит, здесь мы пойдем тогда таким образом, но... Немножечко ползком, потому как. Now head east to the old prison area. You can bring up the target's location on your iDroid. О, как, даже так, да? Значит, мы обозначены вот этой вот белой стрелочкой. Прекрасно, впереди у нас противник, его надо аккуратненько обезвредить. Хорошо. Оптимизация у игры идеальная, почти. Почти. Иногда провисает игра до 45 кадров, а так в основном стабильно 50-60 на максимальных настройках графики, что очень-очень важно и очень-очень круто. Ладно, чувак, давай мы сейчас тебя быстренько. You can now either interrogate him, knock him out, or kill him. His life is in your hands. The map has been updated. Так, прекрасно. Мы узнали местоположение патрулей остальных. Давай, чувак, отдыхай. Спрятать. Хорошо. Тебя можно в мусорку положить? В этого? Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Так. Тут ситуация осложняется тем, что постоянно по карте кто-то туда-сюда шатается. И это совершенно не круто. Его где-нибудь можно здесь спрятать аккуратненько? Я даже не знаю. На консолях графика, честно говоря... Тя-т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 я. Contact! Fire!
падла! Мать вашу за ногу! Нет! Так. Все, пускай, короче, стюкают. Я тут просто не знаю, как с контрольной точки конкретно начать все. Все, я с собой солдата нашего. До свидания. До свидания. Уходим. Интересно, убежим или не убежим? Нет, не прокатило. Да. Да, конечно же, продолжить с точки сохранения, по-любому. This is an infiltration mission. You've got to stay out of sight. Head for the old prison. You'll find the targets there. А вот интересно, сюда можно зайти, в это здание? Я думаю, можно. Нет, нельзя. Ну... Contact me if you need advice. Ну окей, нельзя так нельзя. И пошли вот в попу. Тут где-то сейчас тугрик один будет. That rain just won't let up. It'll help you stay out of sight. But watch you don't get hypothermia. Аккуратненько идем тогда. Не, ну какое ж тут шикарное намокание поверхностей сделано, не то слово. Я в бесконечном восторге. Ага. О, тетя. You can now either interrogate him, knock him out, or kill him. Ой, ёп. Все. Прекрасно. Теперь. Эй! Стой! Стой! Стой, чувак! Мы с тобой еще не поговорили. Давай поговорим. Так, снайперская винтовка. Это неинтересно нам. Опа! Так, там один из них бежит. Интересно, он сюда бежит или куда? Их здесь много. Их здесь очень много. И с ними нужно быть со всеми аккуратнее. Они предлагали нам снайперскую винтовку, но я думаю, она нам не особо нужна. Что? Иди сюда. Давай. До свидания. Вот это тут очень подозрительно близко. Подозрительно близко здесь. С остальными телами. Ну хватит, но это же не актуально, все эти боеприпасы. Давай, иди сюда. Пошли со мной. Я тебя в общую кучку сброшу. Хорошо. Нормально? Как вот так вот, да? Да, вот так вот сбросить, прекрасно. Прекрасно. Нет, ну графон просто восхищает. Вот реально восхищение. Противник покинул зону задания. Это меня совсем не радует, слушайте. Это совсем нехорошо. Значит, давайте мы проверим. Давайте мы проверим, в какую сторону нам надо идти. Вот сейчас частота кадров провисла до 25. Угу. Так, то есть позади нас цель для задания. Опа! Здрасте, до свидания. И особенно не перелезешь через колючку-то. Или как? Блин. Вот... Тут придется немножечко аккуратнее сработать. Что-то оптимизация как-то резко упала. На ровном месте причем.
Ну, сейчас она начала возвращаться в нормальное русло. Окейшки. Так. Так, товарищ. Иди-ка сюда. Иди-ка сюда. Только не говорите, что сейчас туда машина подъедет. По крайней мере, этого товарища сейчас я подальше уволоку. Чтобы можно было потом все сделать как положено. Конечно же, мы его допросим. Вдруг узнаем местоположение остальных солдат. Угу, прекрасно. До свидания. Все, готов. И как я понял, мы с вами как раз таки направляемся к месту выполнения задания. Что немаловажно. Здесь у нас что-нибудь есть. Взяты заряды и транквилизатор. Окей. Хорошо. Нет, что-то здесь оптимизация уже начала как-то падать. Здание старой тюрьмы, говоришь? Ага. До свидания. Ну ты... Падла. Так. Точка сохранения. Да. Хорошо. Тогда мы сейчас пойдем, наверное, с этой стороны. Так будет проще. Ну, как я понял, народу здесь не так много тусуется, поэтому более-менее можно расслабиться. По-хорошему. Здрасте. Здрасте. Мелочи приятно. Согласитесь, да? И где этот там утырок? Вон он. Сейчас мы его обезвредим. Вот товарищ, который нам нужен. Сначала с тобой поговорим. Так, прекрасно, местоположение своих товарищей выдал. Ну что ж ты за такой человек, а? Нехороший. Так, там еще один рядом. Падла. Нет, это уже не то. Это уже не то, ребята. Попробуем аккуратно все сделать. Потихоньку. Потихонечку. Полигонечку. Вообще подходить не будем к тому охраннику, потому что он может быть реально опасен. Осторожно. Вот, здорово. Еще раз позиции выдашь? Все прекрасно. Ничего нового интересного он нам не рассказал. Эй! Вот все. Прекрасно, готов. Че, тебя тоже можно взять, что ли? Так, понятно. А вертолет у нас где находится? Давайте мы узнаем.
Место посадки не самое удачное, как я понял, да? Стоп. Здание администрации. Хорошо. Место посадки вот идеально находится чуть подальше от всего остального. Ага, то есть мы маркер установили. Компас, грубо говоря. Но. Приблизить. Да. Основная цель, подождите. Патроны несмертельного действия, они нам не нужны, потому что мы их и так не тратим. Противник. Сюда приближается еще какой-то чувак. Что не есть гуд. Причем совершенно. Аккуратно. Не двигаемся. Готов. Слишком он был любопытный. Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй. Ну что ж ты будешь делать, да? Пидор, да, сына. Ты пойди налево. Ну да. А здесь вообще кто? Кто еще здесь есть? Так, ты ложись, отдохни. Нам кто-то из них нужен один, да? Правильно? Ага, вот, вот этот вот чувачок нам нужен. Но, поскольку мы с вами все обосрали со стелсом в данном случае, то мы просто-напросто, конечно же, мы просто-напросто все сделаем чисто теперь на этот раз. Head for the old prison. You'll find the targets there. Замечательно. Беги, Снейк. That's the old prison area. The targets are there. Попробуем. Ну, теперь мы хотя бы знаем, что есть один товарищ, который нам точно нужен, и мы его освободим. Давай. Снова. Давай. Иди в стельку. Ну так. Все, пошли. Сейчас тебя надо спрятать. Сюда можно тебя спрятать? Нет. А, папа, вон было взаимодействие. Взаимодействие было. Подожди. А, нет, это значит нужно было просто. Просто его на этот бак залезть, да? Хорошо. Так, боевая тревога. Готов. Стоп, подождите, это не тот. Вот этот вот есть. Вот он. Чико. Чико. Чико, it's me.
Усыпил его, да? Чтобы он так не поднимал тревогу. I got Chico. And Paz? Not here. Are you sure? Pretty sure. Is Chico able to walk? Hold on. Not gonna happen. You'll have to carry him out then. Okay, boss, change your plans. Haul Chico over to the rendezvous point. We'll get Paz's whereabouts out of him once he's calmed down. Сухожилие у него перерезано, да? На ногах. Mission info has been marked. I've marked the RV on your map. Okay, now carry Chico there. Так, теперь надо как-то выбраться отсюда. Причем без палева по-хорошему. Конечно же, здесь много-много народу, которых можно спасти. Но это немножечко сложно. Так, и вот у нас там есть один. Все прекрасно. Как перезарядить? Все? Перезарядили? Перезарядили. Красота. Что у нас там по карте? По карте точка высадки у нас находится, в принципе, опа-па-па-па. Так, здравствуй, здравствуй. Ёп. Готов. Успели. Успели. Так. Теперь бы нам вниз как-то спуститься аккуратно. О! Чувак! Сори! Иди сюда. Это было неожиданно, да, но мы справились. Но мы справились с этим. Chico, where is Paz? She's dead. When was this recorded? She's dead. Да уж. Okay, now use your iDroid to call the chopper for pickup. Что ж, друзья, давайте, наверное, на этом серию завершим. Надеюсь, она вам понравилась так же, как и мне. Ставьте пальцы вверх, добавляйтесь подписчики. Всем спасибо за внимание и пока.